Всем доброго времени суток. Наконец-то свершилось чудо, и я пришел помормышить. Посмотрим, что у нас сегодня получится с мормышником. Ага, кто-то уже стукнул. Вчера так нормально помикрушил. Стучит, стучит. Хе-хе, эх ты, убежал. Окунишка маленький был. Уже поклевка была, уже проще. Сегодня пораньше чуть-чуть, на часик получилось. Так, закину. Надо мосью ставить. Мосью для мормышки немножко крупновато. Вот. Первый окушарик. Вот такой красотунчик. Опа. Поглубже надо опускать. Ближе ко дну стоит. Поставил мосю. Что-то тихо. Не хочет никто клевать. О, супер окуняра. Вообще маленький. Надо мормышек, наверное, потяжелее поставить. И тот убежал. Поставил лару. Что-то какие-то непонятные окуньки. Листики плывут. Эх ты, хе-хе-хе. О, окуняра на ларву. Помельче чего-нибудь поставить. Ну, а куда ж поймать чего-нибудь покрупнее. Перевяжусь-ка. Перевязался. Поставил такую реплику на номинову. И граммовую чебурашку вольфрамовую. Уже была одна поклевочка. Значит, все-таки у дна окунь сидит. Мормышка легкая, течение проносит.
Ну, чтобы хапнуть сразу. Вот так. Ну, кушарик. Надо на миножку. Вот. Грузик поставил побольше. Поглубже пошла. Приманочка. Рыбка начала отзываться. Ух ты! Пятачок отгрызли. Она на миножке. Хвостик отгрызли, а поклевки идут еще. Супер окуняра. Вот какой монстр. Какой-то все равно не мормышник уже получается. Попробуем. Смотрите, а. Сегодня мелкие кушарики все. Где крупняк? Привязываемся. Оторвал чебурашку, поэтому поставил сейчас вот такую свинцовую и наноминул. Посмотрим, что выйдет. Еще конек. Но на минову. Такое. Что сегодня? Мелкие кушарики все. Мелочь. Крупного нету где-то окуня. Осторожничает. Такую поставлю. Поставил джиголовку грамм. И наноминул желтенький. Сейчас посмотрим, что у нас выйдет из этого. Ага.
батюшки, что сегодня какие-то мелкие все. Где крупняк-то? Опять мелочь. Надо хоть сфотать. Мормышку ставить. Сейчас на мелкоту выхожу. Поставил красную мормышечку и лару. Сейчас посмотрим. Что у нас выйдет из этого? Здесь что, будем обмельчаться? Ага, ага. Эх ты, фискарь. Фискарище. Поставил такого беленького червячка. От бороды боится. Смотрим на красной мормышке полуграммовой. Сейчас на мелководье выйду, может там. Кто-нибудь клюнет. Ох ты, ё-моё! Супер окунь! Ладно, хоть тебя сфотать, что ли. Беги, зверюга. Да, сегодня что-то как-то нормальный окунь вчера клевал. Сегодня сидит по кустам. Мелочь балдеет. Стучит кто-то. Ну что, мормышенка, он и есть мормышенка. Ладно, всем пока.